Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Следующая неделя станет определяющей для Украины, сообщил президент Петр Порошенко в Северодонецке. По его словам, договоренности с российской стороной достигнуты, и скоро будет понятно, насколько они искренне сможет ли Москва усмирить бандитов, которые расстреливают мирных жителей. Во время рабочей поездки в зону АТО глава государства проверил подготовку украинских военных к зиме и побывал на опорно-дозорном пункте в районе города Курахова в 32 километрах от Донецка. Это новый вид военного укрепления, он обеспечит военным надежную защиту и одновременно позволит контролировать значительную часть территории. Петр Порошенко приказал построить тройную линию обороны в Донецкой области и создать мощную санитарную защиту. Все это поможет не допустить террористов и диверсантов на территорию других областей страны. Также глава государства рассказал о проведенной работе в зоне АТО за время перемирия. Я на вас полагаюсь. И я как верховный главнокомандующий уверен, не просто надеюсь, а уверен, все у нас будет. Будет победа, будет свободная Украина, будет мир, построим чистое, нормальное государство, без коррупции, с эффективной властью. Чтобы, когда вы вернетесь домой, ваши семьи, ваши жены, ваши родители, ваши соседи, ваша местная власть поклонилась вам в ноги. И поблагодарили за то, что вы своей безукоризненной службой, своим героизмом спасли Украину. Подготовку к зиме начали на мариупольских блокпостах. Там устанавливают контейнеры для военнослужащих. Конструкции специально разработаны для отдыха солдат в холодное время года, сообщают в Мариупольском горсовете. Сейчас приступили к утеплению. 62 из них, каждый рассчитан на 14 человек и оборудован печкой и всем необходимым для комфортного проживания. На каждом блокпосту в течение 5-6 дней смонтируют по 3-4 таких конструкции, ну а после оборудуют еще 40 подобных контейнеров на дальнем периметре обороны. Кроме того, в Мариуполе планируют закупить 300 теплых курток для военнослужащих. Ситуация вокруг Мариуполя стабильная и находится под контролем украинских военных, отмечает в пресс-службе АТО. На территориях в зоне операции обстановка остается сложной. За сутки террористы совершили более трех десятков обстрелов, в основном вблизи населенных пунктов Дебальцева и счастье. Ночью неподконтрольные вооруженные формирования зенитных установок ЗУ-23-2 и стрелкового оружия дважды обстреляли позиции украинских военнослужащих вблизи счастья. В 4.15 обстрелян блокпост наших сил вблизи Станично-Луганского. Минометный огонь велся по населенному пункту Маринка и позициям в районе Кургана Могила-Гостра. Накануне в Донецке в результате артобстрелов погибли три мирных жителя. Еще четверо получили ранения, сообщат в Гурсовете. Ночь на 11 октября не прекращались обстрелы Куйбышевского района. Повреждены частные дома. Из-за аварии на коммунальном предприятии «Вода Донбасса» возникли перебои с водоснабжением в Куйбышевском, а также Ленинском, Петровском и Кировском районах. Как сообщают в мэрии, коммунальные службы Донецка работают в штатном режиме. Транспорт ходит по графику выходного дня. На Донбассе погибло более 4000 военнослужащих Российской Федерации. Такие данные обнародовала российская правозащитница, основательница группы «Груз-200» в Фейсбуке Елена Васильева. По ее данным, тела погибших вывозят из Украины в Россию в грузовики так называемого «Гум-конвоя». По словам Васильевой, пока они идут по нашей территории, волонтеры сообщают о продвижении таких машин. Как только они подходят к Ростовской области, исчезают. Она подчеркнула, что Кремль скрывает официальную информацию о погибших на Донбассе российских военнослужащих. Кроме того, Васильева утверждает, что солдаты РФ начали отказываться воевать в Украине. Следственный комитет России отказался приобщить к делу доказательства невиновности Надежды Савченко, заявил адвокат украинской летчицы Марк Фейгин. Речь идет об адвокатских опросах бойца батальона «Айдар» Тараса Синяговского. Обвинение опирается на его показания, в которых он утверждает, что Надежда Савченко корректировала огонь 17 июня в день гибели российских журналистов. При этом в Следственном комитете заявили, что Синяговский погиб. Защита Савченко разыскала бойца. Он подтвердил что показания давал под давлением в плену. В Следственном комитете посчитали, что эти показания не имеют юридической силы, сообщил второй адвокат Савченко Сергей Полозов. и возмутился, цитируя, похищение людей, фабрикация дел, ф... дело, фальсификация доказательств имеет юридическую силу, а сбор доказательств невиновности не имеет. Конец цитаты. Российские спецслужбы готовят провокации на праздник Покрова 14 октября. Их цель – разжечь религиозную и общественную вражду. Об этом сообщают в Киевском Патриархате. Там говорят, что из достоверных источников получили информацию, что под видом украинских националистов готовится нападение на Киево-Печерскую Лавру и храмы Московского Патриархата. Уже сейчас из разных областей Украины поступает информация о распространении листовок, якобы от имени украинских патриотов и сторонников Киевского Патриархата. В них Призывы к физической расправе над духовенство Московского патриархата и к захватам храмов. 14 октября также чтут память украинских казаков и повстанцев УПА. Крымских студентов, спевших гимн Украины, вызывают на допросы и грозят исключением из вуза. Крымские блогеры сообщают, что ФСБ установила личности всех студентов по фото и видео в интернете. Уже две недели ребят терроризируют допросами, требуя выдать инициаторов акции. Напомню, инцидент произошел 9 сентября. Спикер оккупационного госсовета Крыма Владимир Константинов приехал в Крымский индустриально-педагогический университет, в котором учатся много крымских татаров. В знак протеста против аннексии Крыма России несколько десятков студентов стали петь украинский гимн. Но в России продолжают притеснять независимую прессу. Но в газете вынесли предупреждение за материал, размещенный в сентябре на сайте издания. Статья журналистки Юлии Латыниной под названием «Если мы не Запад, то кто мы?», посвященная вопросу самоопределения России в культурном контексте, Оказалось, Роскомнадзору экстремистская. В связи с этим ведомство потребовало не позднее 10 дней удалить публикацию. Любопытно, что органы вынесли предупреждение в день, когда называли лауреатов Нобелевской премии мира. Одним из номинантов была новая газета. Ну, в принципе, это все, конечно, могло бы вызывать улыбку, если бы не та странная система правосудия, которая сложилась в России. Потому что если вдруг выяснится, что это некие скорренированные действия, то, конечно, отбиваться будет весьма трудно и непросто. В целом это очень неприятная тенденция. Мы к этому были готовы и, собственно говоря, надеемся каким-то образом отбиться. США усилят санкции против России, если она не выполнит минские договоренности в ближайшие недели. Об этом заявил заместитель советника по национальной безопасности США Тони Блинкин. В то же время Вашингтон готов начать переговоры о сворачивании санкций, если Москва выполнит минские соглашения. Основными требованиями являются вывод России своих войск из Украины и возврат контроля над границей украинским силам. Кроме того, Кремль должен принять участие в мониторинге перемирия в буферной зоне между украинской армией и террористами. В Румынии разворачивают противоракетную базу США. Она находится на юге страны в городе Девесел. Это будет одна из двух наземных баз в Европе для ракет-перехватчиков системы ПРОМ. Против создания такого противоракетного зонта резко выступает Россия. Ожидается, что база будет полностью готова уже в следующем году. На ней установят систему отслеживания баллистических ракет, радары и 24 ракеты перехвата. Ну а далее на БТБ курсы валюты, цены на горючее. Оставайтесь с нами, увидимся. thank yeah. you